По поводу Дарьи, вся эта информация у нас есть. Тем не менее, мы пошли на то, чтобы выдвинуть ее кандидатуру на члена исполкома, в связи с тем, что этот человек показал себя, первое, кристально чистым, второе, невероятно активным в автомодании. Я читал реплики в онлайн-посте, и по поводу того, откуда она взялась, ее никто никогда не видел кто был на Ледавской, тот видел ее машину, которая с первой ночи, как только вернулась в ВВ, с первой ночи привозила туда еду для активистов. И это не, было, не были ее первые, это не была ее первая помощь. Она очень единственная просила, очень переживала, чтобы нигде никоим образом не появилась информация, кто на что она, вот именно из-за возможной дискредитации. Не надо путать детей с родителями. У меня отец, офицер КГБ. Давайте об этом еще вспомним и на следующей пресс-конференции поговорим. Тем не менее, я с ним, например, три месяца уже не общаюсь. Кому это интересно? Понимаете? Поэтому весь тот хлам и весь этот мусор, потом выбросили, причем абсолютно фильтруя на воинпосте, возможно, еще в других изданиях, я считаю, что здесь как-то моралью не сильно пахнет. Потому что я несколько раз пытался, я своего имени и под каким-то ником дать опровержение или хотя бы поспорить с теми репликами они даже не появились в форуме обсуждения это говорит о том что есть определенное есть это либо заказное обливание грязью ну как минимум оно не обидело как минимум не, не буду говорить или я просто не знаю кто стоит за этим всем но именно по личности дарьи она сегодня к нам подходила у нас была рада перед этой пресс-конференцией она долго сомневалась, сомневалась, снимать свою кандидатуру или нет. Все-таки мы решили, не она, мы решили снять по одной простой причине. Если это столько доставляет беспокойства общественности, да, чтобы это, этот момент никого не будоражил, мы выдвинем другую кандидатуру. Возможно, у которой в ее генеалогическом дереве не найдется столько, столь много одиозных фигур. У которых нет родителей.